Кашель – это рефлекторный защитный акт, направленный на то, чтобы очистить бронхи. Бронхи сужены, бронхи забиты, и организм начинает выкашливать эту мокроту. Если все-таки болезнь ушла уже за неделю и кашель от вас не отстает, что нужно сделать? Бронхи нужно открыть. Есть препараты в таблетированной форме, которые принимаются 3 раза в день. Принимаете таблеточки бронхорасширяющие. Открыли бронхи, создали все условия, чтобы мокрота выходила. Теперь эту мокроту нужно разжижать. Препарат, который разрушает мокроту. То есть он мокроту делает более жидкой, текучей. А на фоне того, что вы бронх открыли, из бронха при кашле эта мокрота будет выходить. Почему это важно в первые дни очищать бронхи? Потому что эта слизь, она является хорошей питательной средой для микробов.